Кто-то мне сказал однажды: жить ради мелочей, жить ради рассвета в 5 утра, заката в 5 вечера, жить ради путешествий с ветром в волосах, жить ради танцев у костра, игр с друзьями, ради улыбок, печенья с чаем, жить ради ночных приключений и ради звезд, провожающих тебя домой, жить ради первого поцелуя, долгих прогулок, встреч на вокзале, жить ради тех мелочей, что заставляют почувствовать себя живым.